что дальше будет, при ли или До сих пор она никогда не принималась. Мои прогнозы, ну это должна быть политическая воля. А будет или не будет, я надеюсь, что будет. Но до этого это не случалось. Надежда говорит, что нужно дать благотворительным организациям доступ к бюджету и чтобы никакая а это уже другая серия, это уже следующий вопрос. Надо сначала, для начала надо хотя бы внести в приоритеты программы эту целевую роль. Разрешить НПО быть реализаторами программы. И как-то стимулировать НПО к реализации державных и областных программ. А потом уже говорить о том, сколько это будет стоить и все остальное. Ну сейчас никто никак не говорит, потому что это когда сейчас надо хотя бы поменять позиции, и сделать приоритетными. У нас приоритеты всю жизнь автоматически идут. Ну, и инвалиды, чернобыльцы, и для нового у нас ничего не добавляется. Но время меняется, на эту работу деньги где-то брали, кто-то брал. и пора теперь уже государство это все Можете сказать, наше отношение к сейчас, сколько оно прогрессивно? От а. Ну, я вам скажу сейчас, наверное, по сравнению с чем. Ну, давайте возьмем лет пять, да, допустим. Можно сказать так, что пять лет назад, наверное, порядка с вич была статистика, что только один из ВИЧ-инфицированных, только один человек, но на нас статусе. Сейчас примерно эта статистика 2-2,5 Человека, скажем так, ничего инфицированных один только знает. Там говорит о том, что люди начали относиться уже не с боязнью, не с большой долей дискриминации к этому заболеванию, и все-таки уже начинают думать о том, что это заболевание может быть у начинают сдавать тесты, ну это хорошо. Но отношения к ничемфицированным все-таки становится уже более толерантным, но все равно на уровне групп, конечно. момент, ну вот потому... в это собрание, что, какие результаты оно принесло, может быть, в контексте многих других собраний? Да, это будет, будет в контексте других событий, потому что мы будем однозначно разговаривать э, с руководством э, тех, кто... Э, мы все равно пойдем к начальнику управления Минсус на Это э, те люди, которые инициируют областные мы все равно будем ходить к профильным замам губернатора и объяснять, насколько это важно. Просто на данный момент для нас важно привлечь внимание и объяснить, что, ребята, через два года деньги отсюда уйдут. И деньги немалые из этой страны. ВИЧ-инфицированные вместе с деньгами не уйдут. И ВИЧ-инфекция вместе с деньгами не уйдет. И есть большое опасение, что в связи с уходом донорских денег из страны, эпидемия в стране начнет критически повышаться. Поэтому мы хотим попросить правительство сделать усилия для того, чтобы социальные услуги сопровождения шинфицированных оплачивались из областного бюджета. И инфекция в нашей стране шла на спад, на данный Все-таки социальные услуги – это работа, консультанты, консультанты. Да, это в основном для это психологи, социальные работники, это аутрич работники. Основная цель работы социальных причин это вытащить человека со дна, сделать его приверженным диспансеризации, то есть медицинскому осмотру, сделать его приверженным к лечению, потому что если очень человек принимает лечение, не от него, невозможно. Сделать так, чтобы человек был социально адаптирован. Ну о чем речь? Если так посмотреть на примеры заключенных, да, практически 80% заключенных, которые освобождаются люди больше, но через время максимум год попадают обратно в, в переднюю систему за правонарушение. Так вот мы работаем с тем, и многие освобождаются без паспортов. Ну, просто, мы работаем с центром занятости, с паспортными столами, помогаем людям получить паспорт, помогаем людям составлять, просто устроиться на работе, найти какие-то социальные связи, научить, как пользоваться компьютером. Мы делаем это для того, чтобы человек ходил в социум и, соответственно, не было уже ущерб вы говорите, 82% финансирует государство и лекарства, а говорите, вот эти 20% это есть, вот эти думаешь, что деньги, которые сейчас поступают? А, нет, в э -э, контексте личной инфекции есть два компонента, которые финансируются. Это профилактика личной инфекции, это работа, это дом, Это работа с это любители инновационных наркотиков, это работа с секса, секс мужчины, практикующие секс с мужчинами, также заключенные и на уход и поддержку, то есть работа с уже вич пациентом, то есть уже третичная профилактика, работа с этим вот на что выделяются деньги. Так частично глобальный фонд донора также выделяет деньги, причем за на -за закупку терапии. Собственно, глобальный фонд за, э, закупал лечение для инфицированных врачей в стране 100 э, с условием, что потихоньку государство возьмет на себя финансирование лекарств хотя же. И вот сейчас на этом уровне э, закупки за государственные деньги, лечения достигнут уже почти 100%. То есть изначально было 100% законовские, условия было, чтобы 100% было за государственные. Сейчас подходим к этому. Но это в контексте лечения закупки лечи. Угу. Спасибо. Я, ну, такие, ну, такие, да,